Отцовские это стебаться. Брат. Да. А. А, да Да. Да. Подойди к нему сзади, такой, да. На ухо. Да. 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 Ой, там пробел, Жень. Страшно. Да, ты на балде, Жень. Скелет думает, хватит надо мной издеваться. Ого, Макс так четко через дерево прошел. Здорово. Ведьма, ведьма. Какая ведьма, блин? Только что у меня появилась ведьма. Не. Отвечу. Нету ведьмы. Ку-ку. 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 Он тупит. А давай ну, поиграем. Подойди ближе и включи резко фонарь. Давай в прятки поиграем. Меня ловит. Ты где? Опа. Вот он, по прямому. О. Да. Да. Свет включи. На тебе фуза прям. Скрываешься за деревом. Ку-ку. Какие у тебя ребра сексуальные. А Макс забыл, что тут уже и всякие хрень начинается. Ку-ку. Ну ку-ку. А поиграем в прятки? Нас не догонят. Нас не догонят. Сука, скелет конченый. О, парень, я тебя знаю. Ты конченый. Слышь, иди сюда. О, привет. Я скажу тебе ВИ! Да! Короче, я побежал в туман. Опа! Какая девушка! Сколько? Девушка, почему стоите в лесу ночью одна? У вас ребра видны. Ты меня так не пугай. Я тебя испугаю. Сколько? Да. О, он ногой только что пошевелил. Пяткой. Давай потанцуем. Да короче, блин, я не хочу. Я скажу тебе... не. А где он? А если я без фонарика, я ж тебя испугаю. Без фонарика. Встань на твой фонарик. Опа, тут еще одна харя была. Ку-ку! Ку-ку! Ладно. Макс, ты интересно? По кругу не будет бежать. Он за мной по кругу бегает. Глянь, не словил. Это он горявый. Макс, я вокруг дерева буду бегать. Так он уже за тобой не бегает. Я не буду смотреть назад. Ку-ку. Ну ладно, все, парни, я сюда бегу.